Привет, ребята, я Андрей Павлов, Майами-Бич, пятница, 8 сентября. Вроде как я выполняю задание по марафону, по видеомарафону, но что-то оно мне совсем не выполняется. Ураган приближается, ждут его здесь в субботу, в воскресенье. Вот уже пятница, 12 часов дня, имеем такую волну. Кто видел мое вчерашнее видео, вы видите, что все резко начинает меняться. Очень резко начинает меняться. Ветер, он такой, вроде как летний, но совсем он тут не летний. Волна свинцовая какая-то. Я не знаю, какая высота этой волны, может быть с полметра, но всякие ребята обещают до 12 в том числе. Вот наш отель, пока еще целый и нормальный. Что с ним будет через пару дней, не знаю. Задание у нас сегодня оформлять YouTube канал. Ну, посмотрим. Если не отключат свет, как-нибудь попробую. Андрей Павлов, проект «Мечталет», Майами-Бич, 8 сентября, пятница, за день до урагана. Вот наш отель. Вот наш отель. На 5000 человек. Вот все, кто остался. Разные люди. Не знаю, почему они не уехали. Смеются иностранцы, не только русские. Ну, настроение-то, конечно, так себе. С одной стороны, хочется свалить отсюда, чтобы не видеть всего того, что будет. Но с другой стороны, дурное любопытство. Как же я свалю, а вот это все кому, когда шоу достанется. В общем, чувства смешанные. Пока. Вот вертолет еще борется, полицейский. Из последних сил, боком, ветром. Хотя это же даже не ветер, это обычный ветер для Майами. Но напряжение уже чувствуется. Так вот как-то заделали. Солнце светит, не вижу, камера включилась или нет. Так вот как-то слабенько заделали кафешечку. 2 мотка какого-то скотча. Мешочек какой-то с песком. Ну или либо пофигистично отнеслись к этому всему, либо ничего не боятся. Что-то знает больше, чем я. Самолеты летать перестали, но вот какой-то краб, что-то он пытается сделать для меня. Вот эти облака, которые на спутнике видны, как такой какой-то водоворот тянутся, если так посмотреть, то как циркуль вокруг точки. Вот их вытягивает по огромному радиусу. Видишь, как видно, что довольно высокая скорость этого облака. И вот она, целая череда облаков. Да, чё, ребята в нашем отеле пофигисты, конечно, слегка. Постоянно даже не убирают, но что с него станет через пару дней. Вот как выглядит наш отель в пятницу. 8 сентября. Что с ним будет через пару дней, неизвестно. Неизвестно. Вот такой пляж Майами-Бич в пятницу 8 сентября. Вот еще ребята ездят какие-то. Кто-то там даже купается, ходит по берегу, что-то ищет. Ну, в общем, как-то так. На улице Лена, стыдно признаться, ни хрена. Вон только забили заправочку, и вот мешки, если вот видишь, лежат. Вот там что. Такая вот немудренная защита у нас 8 сентября отеля нашего. Ну, посмотрим, поможет. Купаются. Виндсерфинг даже какой-то там есть. Охрана уже свалила. Правда, просто маленькие дети. Вот это все. Остальные
яйца. Туалет возле отеля. Значит, все нормально. 2 машины. 3. Еще парочку. Да, все отлично, ребят. Майами готов к апокалипсису. 3 часа дня, ни одной живой души, ну, кроме меня. Выходят автобусы, они эвакуационные. Они забирают любого желающего и везут в центры. Да. Движение облаков. Одни стоят, вторые плывут.